Лечение хронического бронхита в домашних условиях. Здравствуйте, глубоко уважаемые любители социальных сетей. Сейчас нам пациент по кличке Неуязвимый расскажет о своих впечатлениях. У него обострение хронического бронхита, 5-е сутки. Вчера провели 1 сеанс ингаляционной терапии. Теперь он расскажет нам, пожалуйста, Тимурчик. До первого сеанса я не мог ходить, у меня были кашли, у меня болело в груди все. После первого сеанса я мог нормально ходить, мог медленно на велике ездить и так далее. Все, сейчас проводим 2-й сеанс. Начал, да? Что-то не открывается. Давай, накрывай. 2-й сеанс. Оператор по кличке Супермен, тоже спортсмен. Напарник его, он свои напарники очень переживает, помогает ему. Как тебе лучше? Да. Глубокий вдох через нос, через рот, рот открываем, нос открываем, полностью дышим через нос, через рот, глубже, глубже, чтобы до периферических бронхиол дошло пар. Дышим, дышим. Глубокий вдох, медленный вдох. Ртом, носом. Горячо. Горит? Все, Терпимо? более-менее. Еще 1 ложку положим. Держи. Можно чайную ложку. Открываем. Дышим, дышим глубже. Лечение хронического бронхита в домашних условиях. Для этого нам понадобится кипяченая вода. Туда добавляем 1 ложку, чайную ложку пищевой соды. Больной выдыхает испаряющуюся парами. Через 5 минут 2 ложку добавляем. В течение 7-10 минут. Очень эффективный метод лечения. В остром периоде категорически нельзя, дорогие друзья. После 3-5 дней только можно проводить. Безвредный домашний природный метод лечения обострения хронического бронхита. Желаю всем здоровья крепкого, удачи. Дай Бог, чтобы много таких праздников встречали. Подписывайтесь, ставьте лайки, буду очень рад. Ссылки моих профилей прилагаю на комментариях. Кстати, еще акция продолжается. Условия акции тоже в комментариях напишу. 5 человек добавляется в каждый мой профиль. И каждую пятницу в честь благословенного дня бесплатная консультация по всему миру. Независимо от места жительства, независимости от пола, нации и так далее.
С огромнейшим уважением, доктор Алламов.